котел любят просто, чтобы верить в цветы. А Максиму нравится свидать его со своей квартирой. И Максим, это я, ну возможно и ты. Панты, кенты, кенты. Я закусываю, закрываю город нами, как белый туман. И снова в облаках, смотри, прикольно лицо закрывай. Белый туман. Если ты там на небе, если моя звезда, то покажи. Если моя звезда, если ты даже не, если моя звезда, тогда лети, словно ветер, лети, моя звезда. Звезда, звезда, звезда. Моя подруга ходит по городу, ищет те кота, чтобы перед сетей не добывалась чистота. А я в принципе по месту, ты еще понимаешь, что содержать кота это напряжно. Мои супы славятся на весь район. Я делаю нормальный суп, а не горимый бульон. Когда я нахожусь дома, я квартирный ночник. Когда один в квартире, я не хирург. Спасибо. Ну что сейчас для сильной половины вообще этого зала? Кто-то был там, кого-то не было, но все равно. Поднимем немного. Армия! Для следующего трека подготовим. Ну что, поехали. Диджей Селебрим. Убивая чаек, на кухне с ветра угольком сидим за горьком и делаем последний салат кусок.
Что спасается буфлом у меня от скуки, качалась через турничком. Кто-то пялится в телефон или в гражданочке прыгает за забор. Кому от власти сносит крышу, все норовит воспитать. Пацанчика сняли с петли, пацанчик не дышит. Слетели погоны, не должны не спать. Бум не военный, одни и те же хари, армейский быт. Мы знаем, кем были, знаем, кто есть мы, но увы, не знаем, кем можем быть. Родина, мать, не красивее тебя, расцветающий солнечный мая. Ветром заносит запах женских духов, воют коты, как я их понимаю. Я обычный солдат, лишь мешок, автомат, бесплатно живая рабочая сила. Стрелялся за вас, пацаны, я спала, с кем были ночами. Красиво, да, было красиво увидеть бы лица. Вы спросите, как там? Отвечу, лучше учиться. Кто-то лысый парниша, откуда ты с области, с города, с полка. Еще вчера не знаком был, сейчас остается всю жизнь, красная, друзья. Позвонился беде, если это она, тогда это мой друг. Армия научила терпеть, распалять твою слабость. Поверь на мозоли стыкну. Я буду только служить, выполнять все приказы. И время пройдет незаметно, не знаю. Если есть смысл, какая мне суть, мне похуй, братан, если честно, пока. В кариках у окна, глядя на небо, как здесь ночью рядовой кош. Тем без столна день, короче, пацаны спят, служба идет. Шаг. День как день, пацан, держи, знай, ему виней. Прямо на мне пара стук, там и мир зачи. В огне ведь это армия, армия. Где опасность, там и я, где опасность, там и я. Армия, армия. Спи спокойно, родина моя, родина моя. Спасибо. Ну что там на трибунах, нормально людям? Да, были у нас вопросы, как бы все думали, что на танцполе лучше, чем на трибуне. Да. Не, мы не будем делить на самом деле танцпол и трибуны. Давайте по старой традиции, кто был вообще на фэшене? Были такие люди? Их мало, сделаем еще. Сделаем, ознакомим вообще людей с этой традицией, да? В левой руке у меня девушки, да? В правой руке у меня парни. Когда я поднимаю правую руку, ну, смысл, короче, надо кричать как? Минск, ван, лов, все кричим. Поднимаю правую, говорю, раз, два, три, кричат парни, левую кричат девушки. Ну что, раз, два, три! Минск, ван, лов! Ну, сейчас девчонки вам покажут. Раз, два, три! Пацаны, давайте как-то поддержим друг друга. Раз, два, три! Минск, ван, лов! Раз, два, три! Минск, ван, лов! Мы сделаем еще раз эту движуху, но пока побеждают девчонки. А теперь давайте все вместе! Ну что, поехали дальше. Я не знаю, кто придумал этот мир, каким он был и когда он стал таким. Зато я знаю, что мне для счастья нужно жить в кайфе родной, не будучи шестуется метро. Дома растут, кружит, как цветет, в луне нет солю. Сторону кольца на пару с обрезанным и рыжим котом перенесли остановочку, придется идти пешком. На старый добрый трамвай я в него войду. Тетя, я не вру, мне всего одно. Мне в Докушкинской, там уж под землей. Люди на работу, с работы, после домой. Кто-то был никем, кто-то стал никем, кто-то хитрый жук, но у меня реке. Люди влетают, падают, наркота, бухло. В этом мире знаю, все относительно. Мой друг говорит, да-да, смотри, летают бэки, как облака. Надо умножать, прибавлять, делить. Я, лишь чтоб крутиться, крутиться, чтоб жить. Друг говорит, братан, конечно, это тоже надо, пока. Я собираюсь прыгать небо, что Россию. Я остаюсь таким же, как и был. Я люблю плавать по клавишам. Кровь по коже, когда получается. Ночами гуляю, флешки по новому басу. По мелочи не парюсь я. Я разучился париться. Могу пройти полгорода пешком, тупо задумавшись над текстом о чем другом. Что заработал? Тупо сливаешь за день. Ну скажи, братан, какой же с меня бизнесмен? Так же хитрый же, я ее ловлю.
восток. Отправлюсь в путешествие туда, не на восток. Увижу много стран, много городов. Увижу море, я поселюсь на нем. В этом мире знаю все относительно. Моя музыка, унеси меня. Мой друг говорит, братан, подлетают эти как облака. Пойду на шаг, не гуляйте ли. Конечно, это тоже надо, а пока я собираюсь прыгать в небо.